сказки Эквестрии, унесенные сном. Рассвет в Кантерлоте. Мы молодцы, Тибери. Еще одна смена позади. Пора ложиться спать. Что может быть лучше уютной кроватки после трудового дня? Хороших снов, Тибери! В стране снов. Так, минуточку. Небо заволокло тучами, будет сильный ветер и все как-то мрачно. О нет, только не снова этот сон! Посмотрим. Дойти до старого замка, встать на алтарь, ждать сестру, выкрикнуть какое-нибудь ругательство, превратиться в Найтмэр бла-бла-бла. Все та же рутина. Веселье ноль, развлечения тоже. Знаете, будет просто шикарно, если мне приснится что-нибудь нормальное, хотя бы раз. Я бы даже согласилась на сон Тиберия. Пусть там хоть простое поедание кошачьих консервов круглыми сутками. Техобслуживание? Никогда не видела такого прежде. Если жизнь дает тебе лимон, просто забери их и съешь. Или как там правильно? В любом случае, Nightmare Moon может подождать. Мое удовольствие превыше всего. Привет! Вау! Здесь так темно! Ах, кто это? Это я в детстве? Уходи! Луна, что ты здесь делаешь? У тебя все хорошо? Никто меня не любит, никто не заботится. Даже сестра просила. Будет лучше, если я просто останусь здесь одна. Нет, это неправда. Твоя сестра заботится, все заботятся. Я забочусь. Ты просто должна пойти и увидеть это. Поверь мне, я знаю. Но Тия сказала, что я глупая, а еще я воняю, и никто меня не любит. Ах, не плачь, малышка. Я уверена, что она просто пошутила. Ты так думаешь? Конечно, я вспомнила ту бойню. Мы помирились спустя несколько часов, и я съела все мороженое. Ладно, думаю, хватит. Давай выберемся в более веселое место. Ладно. Вот это дух! Садись на меня, мини-я. Ух ты! Ночь! Это прекрасно! Это правда! Пони любят ночь столько же, сколько и день! О, карнавал! Будучи кобылкой, я их обожала! Кажется, я знаю, что делать! Эй, Луна, как насчет похода на карнавал? Там будут аттракционы, игры и куча вкусностей! Ладно, звучит весело! Вау! Вау, так много пони веселятся, даже ночью! Эй, ты, маленькая кобылка, хочешь проверить свой навык в Акуни-пони? Если попадешь, то получишь биться обратно, гарантирую. Давай, Луна, покажем ему. Ладно, я согласна. Невезучая малышка, это выйдет 50 битс. Хо-хо-хо-хо. Молодец, маленькая я. Я так горжусь тобой. Я выиграла? Конечно. Карнавал – это весело. Луна, там цирк! Давай сходим, пожалуйста! Хорошо, маленькая я. Ты иди первой, я тебя догоню. Мне просто нужно передохнуть. Шикарно! Этот сон не так плох. А-а-а! Луна! Я иду, Луна, держись! О, привет! С возвращением, пони с лунной магией. Давно не видели. Кошмар? Отпусти ее, кошмар, ты монстр! Или я применю магию? Кого? Ах ты о ней! Плоди твоего воображения! Да ладно тебе, ночнушка с крыльями! Ты же не серьезно! Заткнись! Отпусти ее сейчас же! Фух, это магия! Такая мощная! Ой, я думал, что у тебя есть... Кто? Ты сделала меня сильнее! Спасибо, дружище! Этого как раз и не хватало для реванша! Я высосу остатки магии Аликорна. И тогда у меня будет достаточно сил, чтобы вырваться из этой дурацкой страны снов в Эквестрию. В реальность! Ням! Твоя магия на вкус как черника. Или это у меня такой привкус? Наверное, просто привкус. О нет, Луна! Ты должна бороться с ним! Пожалуйста!
Я не хочу видеть ее плачущей. Я не могу позволить Эквестрии пасть. Прости, Луна, за то, что я сделаю. Прости, пожалуйста. Ладно, ты думаешь, что я не смогу? Кошмар! Что ж, в эту игру могут играть двое? Подожди, что? Нет, пожалуйста! Ты не можешь, ты не знаешь, что делать! Нет! Где-то? Где я? Луна, ты здесь? О, мой! Прости, малышка. Мне пришлось сделать это ради Эквестрии. И когда бы я проснулась, то стала монстром. Такое уже случалось, и у меня не было выбора, кроме как покинуть всех. Пожалуйста, держись от меня подальше. Я не хочу нанести тебе вред. Прощай, малышка. Нет, подожди, не уходи, Луна, пожалуйста. Но я Найтмэр Мун, я зло, я приношу неприятности, и я угроза для всех. Но ты не должна. То, что ты Найтмэр Мун, не значит, что ты должна быть плохой. Ты можешь быть милой, как сейчас. Я уверена, всем будет все равно на твою внешность. Ведь внутри ты вся та же Луна. Ты так думаешь? Конечно! Ты по-прежнему Луна, что я полюбила. Луна, что меня подбодрила. И Луна, которая спасла меня от кошмара. Ты хочешь еще полетать со мной? Не откажусь. Спасибо. Oh,